Снова всем привет, ребята. Выбрался на рыбалку. Попробуем сегодня половить головля на живописном перекате. Погода пока чудесная, но обещали сегодня дождь. Приехал я не один, приехал с Романом. И Роман тоже приехал не один, Роман приехал со старшим сыном. Попробуем что-нибудь поймать. Ну, расчет идет на головля, езя, ну, может быть, щука. Собрал 2 комплекта спиннингов. Посмотрим, что из этого получится. Ну все, приступаем. Ну что, начнем делать первые забросы. Вода упала почти в русле. Практически, может быть, где-то на полметра выше нормы. Впереди меня бурный перекат, и здесь вниз еще по течению где-то, наверное, с километра идет каскад перекатов. Но мы туда спускаться не будем, потому что обратно будет подняться просто нереально. Будем вылавливать здесь, вот на этом пятачке как-то будем крутиться вот за остров. По краю, может быть, удастся вернуться назад. Ну, как-то так. Пока собирал лодку, было пару всплесков. Один хороший, как будто кто-то бросил кирпич. На первом забросе никто не клюнул, это уже хорошо. Хотя я говорил, что в эти приметы я не верю. Спустимся чуть-чуть пониже и прям вот возле острова обловим. 2 года назад окунь там клевал. Первая рыба, ребята. Даже неплохая, походу. Значит, кидаю минут 10, что-то нифига. Была аккуратная поклевка все-таки, теперь я уже понимаю. Да, и это голавль. Отлично. Так, давайте его попробуем лип-гриппом взять. Опа. Отлично. Значит, все-таки это была поклевка. Вот первый раз был подбой приманки. Я подумал, что вроде, может быть, траву задел, как бы, но было очень похоже на поклевку. И сейчас тоже как бы без удара, аккуратно он ее бац-бац-бац, потихонечку тыкал и натыкал. Значит, попался на Смит Камеон Супер воблер. Вот на такой. Значит, на струе. Отлично. Вот такая вот прекрасная рыба. Красавец, просто обалденный. Ладно, Роман! Роман! Ага, все, Ромка еще там собирается с сынулей. Так, ну что, наверное, сейчас щелкну и будем отпускать его. Взвешивать не будем. Грамм, я думаю, 400 где-то в нем. А, щелкнем. У меня флешки здесь нету, блин. Ладно, придется щелкать на камеру, на эту. Вот такая обалденная рыба, ребята. Все, отпускаем.
Так, все, ребятишки у меня выплыли тут. Поближе вставай, наверное, не добросишь, нет? Дядь Сереж, ты снимаешь? Снимаю, да, можешь махать рукой. Так, ну что, оба. Попробуем сейчас воблеры заглубление побольше поставить, может быть. Но хотя здесь вот со струи вот 3 поклевки, 1 поимка. Но поклевки слабые, без удара, такие тычки. Нету такого классического удара «отдай спиннинг». Просто тыкает, тыкает, тыкает приманку. Мошка это еще, черт побери. Роман учит, как забрасывать. То бишь у меня не 1 конкурент, а 2. Илья будет тоже с нами рыбачить. Но будем менять воблеры, как бы не будем зацикливаться. Сейчас будем подбирать ключик. На Смит Камеон было 3 поклевки. Это мы запомним. Сейчас поставим более диповый. Воблер Спрут Уникрэнк Дипдайвер 36F. Попробуем на него. Летит тоже неплохо. Ух. Струю держит отлично. Ага, вон сзади за спиной всплески. Роман туда бросил, может клюнет. Опа. Ага, была поклевка. Но опять же удар слабенький. Голавль есть.
Была поклевка еще одна, Роман. Ну что-то вялые поклевки такие, без удара, просто тыкает. Очень хорошо летит. На камеру поймать поклевку не так уж и просто. Мошка надоедает. Сейчас попробуем от нее избавиться. Тормосел разогнал всех комаров, но мошку не хочет разгонять. Поэтому мы сейчас добавим натуральная защита от мошки и комаров. Эфирное масло из листьев гвоздики. Вот такое вот. Пропитаем пластинку немножко и должны вроде все разлететься. Но посмотрим. Сместился, значит, на середину струи, чтобы добрасывать до берега. Посмотрим, потому что поклевок больше нет. Может быть, это даст результат. Смена приманок особо тоже не дала нам положительных результатов. Перешел опять на Смит Камеон, так как на него были поклевки. Гвоздичное масло не особо помогает. Не знаю, конечно, если бы, может быть, не работал тормосел, мошки было бы в несколько раз больше, но мошка есть и кусает иногда. Да, поклевок что-то нету ни у меня, ни у Романа. Смещаемся. Мошки искусали всего. Жесть. Не особо тормосел их пугает, мне кажется. Ну что, Роман, не клюет? А ты, Сереж, больше ничего не поймал?
Тоже больше не клюет ничего. Ну вот смотри. Надо перекать ловить. Папа сказал, там нет. И мошек тоже. Мошки сожрали меня прям вообще. Ну. Так, ну что, вот на самом перекате. Сейчас сместимся сюда куда-нибудь. Попробуем вот под левый берег будем бросать. Якорь. Оба. Отлично, держит. Уже трава начинает подниматься, вон уже стелется. Да, воблер выкидывает наверх. И тут, ребята, случилось нечто неожиданное. Кто-то кричал с берега, я повернулся и увидел, что стоит буханка, и мужчина кричит: давайте все на берег, я инспектор рыбоохраны. Да ладно! Пришлось выйти на берег. Мужчина без промедления показал нам удостоверение инспектора рыбоохраны. Так как мы рыбалку организовали в нерестовый запрет, который продлится до 15 июня, все прекрасно понимали и осознавали. Но, естественно, для меня это было неожиданно, потому что инспектора рыбоохраны вживую вот так вот я вижу первый раз в жизни. И даже думал, что их просто-напросто нет, и это какой-то миф. Нет, не миф. Этот серьезный мужчина с татуировкой на руке за ВДВ объяснил нам, что так делать нельзя, за это есть административное наказание. Но я объяснил ему, что мы ведем спортивную рыбалку, по правилам поймал, отпусти. И инспектор ограничился предупреждением и сказал, что в следующий раз таких, значит, предупреждений не будет и будет выписан протокол. Мы, значит, обрадовались этому делу, естественно, смотали лодки и поехали домой. Желание рыбачить в запрет инспектор отбил. В принципе, как бы проще поехать на платник, нежели попасться и заплатить штраф 2000 рублей. Спасибо этому инспектору за адекватность, понятие ситуации. Мы для себя сделали выводы и постараемся больше в нерестовый запрет не рыбачить. Честно признаюсь, это делать очень тяжело, потому что лето очень короткое и хочется на рыбалку. Ну, вот такие вот дела. Значит, соблюдайте закон, ловите на поплавочную удочку, либо как-то еще разрешено на донке с 2 крючками. Будем ждать открытия рыболовного сезона. На Оке, по-моему, это будет 10 числа. Может быть, поедем. Либо дождемся 15 и поедем на Волгу. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и до новых встреч, друзья. Ничего себе!